Всех приветствую на канале Черный Путник. Будет, как обычно, по классике жанр костер, сосиски, чай, свежий воздух, много снега, хорошего настроения. Пишите лайки, ставьте комментарии. Смотрим дальше. Вот такой красивый лес на Рождество у нас. Сейчас будет Заячья Поляна. Где эти красивые места географически, я вам не скажу. Ну, кто знает, тот знает. А вы просто смотрите на красивые кадры. А это вот наша компания двигается. Сейчас всех увидите. Как вам лес? Наряжен специально к празднику. Строгая мрачная красота. А чего не хватает? Всего лишь одной детали. Солнце. Где-то там, за облаками. Вот она, Заячья Поляна. Приехали. Вот, кстати, следы даже видно. Если разглядите на камере, на экране, то есть заячьи следы. Так что это место не зря называется Заячья Поляна. Здесь действительно очень много зайцев. Почему они облюбовали это место, я не скажу вам. Ну, просто здесь, наверное, им тоже нравится это красивое место. Достаточно такое тихое, а там вон обосновались люди. Сейчас подъедем, посмотрим, что там настроили. Местный энтузиаст строит, видимо, часовню хочет построить. Не доделан, дверь забита. В общем, так вот. Когда-то мы здесь были, здесь был сруб из-за веток толстых. А там родник внизу. Помаши ручкой. Передай зрителям привет. Всем привет! Ну вот мы и пришли на родник. Сейчас займемся дровами. Будем разжигать огонь. Варить сосиски, жарить чай. Рецепт разжигания костра от Сани Добродела. Когда нет напалма от Черного Путника. Не, он есть, но он остался дома. Но его, значит, нет. Он ментально присутствует с нами. Что у нас для этого, какие ингредиенты? Огнило. Так, нож с огнилом. Такую искру тем, кто мучается с зажиганием. Фокус не удался. Отпугивать акул. Крокодилов. Видал? Ни одного крокодила нет. Ну да, точно. Ни одного крокодила нету. Все разбежались. Нужен труд нормальный, а не эта бумага. Тогда будет Типа дело. опилки, наверное, да? Вата, что-нибудь такое. Спички. Деревянные. И бумага.
И да вспыхнет пламя. Спичка номер 2 пошла в дело. Потому что нет напалма. Так, чтобы вы верили, что бумага чистая, сам сели. Вот вам совет, как не имея розжига, разжечь костер. Масло из консервов, любых консервов. Была оттепель, сейчас мороз ударил, поэтому не можем ничего разжечь. С собой ничего не взяли, поторопились. Ни напалма, ни сухого спирта. Только жить. Подсказывает только жить здесь. Вот еще способ разжечь костер, если не жалко настроение. Сейчас попробуем не на меде настоянную, а обычную. О, это эффективнее работает. О, пошло дело. Способ, как прийти домой трезвым. Вот еще способ, как разжечь костер. Вот, занимается. За 150 рублей пошел костер. Вся жизнь человека закручена вокруг огня. Весь прогресс, все искусство, все благодаря огню. Коктейль от черного путника. Чай и только чай. С праздником, ребята! Всех. Что может быть вкусней пищи, приготовленной на природе на костре? Только бутерброд домашний. Я вам Нет. скажу. Первое блюдо. Окорочка. Бутербродами тут не пахнет. Сейчас Второе поближе блюдо. поднесу. Синий. Дайкон и лук синий. Окорочка. Бутерброды домашние. Да. С красной икрой. Капуста квашеная. Да, может еще. Масло домашнее. Не магазинное масло. Ну и хлеб черный. Грибы С луком. с луком. Самое то. Вот такой вот пир сегодня от Александра Доброделова у нас и Дмитрия. На природе. Ну что, товарищи, давайте пробовать. Ножик. Подарок брата. Выкидуха классная. Фиксатор вверх стопорится. Вот так вот работает. Спасибо, брат. Так, давайте снимем обзор вот на нож Комбо. Или голдинг. с... Что это такое? Огниво. Нож с огнивом. Главное стереть краску. Потому что краска как изолятор получается. Фокус. Видно? Не, Ну ладно, шут с ним. что получится, что нет. Так, компас показывает точно. Lighten up, take me on your magic river. Вот
зато байкеры рулят. Зимой по-своему кайфуют, летом по-своему. Кайфуем. Tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Изыди! Хорошо. Ой, хорошо пошла, однако. Ух ты. Мухры. Еще раз. Еще раз. Левша. Офигеть. Нормально? Я так не смогу. Могим. Нож видели? И больше не видели. Вот так вот люди теряют ножи свои. Оп, нашли. Пускай он станет тобой. Он захочет тебя убить. Теперь способ метания ножа черного путника. Время у костра летит незаметно. Вот уже начинает темнеть. Декабрьские и январские дни достаточно короткие. Поэтому мы, наверное, скоро начнем собираться домой. Отправимся в путь назад. Затушим костер. Мусора мы за собой не оставили. С природой мы дружим и любим ее. Ну вот и ночь наступает. Я прощаюсь с вами. До скорых встреч на канале Черный Путник. Будут еще ролики. Все будет. Все будет хорошо.